начинаем этот проект, планировали начать в трех областях. Поэтому я заинтересован в том, чтобы стартовый э, пилотный проект пошел очень удачно, и мы могли э, автоматически двигаться дальше, как только сделаем это. Мне хочется, чтобы в конкретных регионах, вот эти три региона, Харьковская, Киевская, Львовская область, это регионы максимальной концентрации реформы, мы двигались по всем направлениям максимально быстро, чтобы создать некую приближенную к идеалу модель полицейской системы. Потому что параллельно в этих же регионах будет идти реформа, касающаяся изолятора временного содержания преступников. И там же это будут первые регионы, где мы пойдем на реформу криминальной полиции. Я бы хотел, чтобы мы этому уделили отдельное внимание, разделив, по сути, реализовывая два проекта. Кронт-контроль с одной стороны и комьюнити полисинг и общение с обществом с другой. Украинское общество сейчас очень военизировано, милитаризировано, собрано. И э, поэтому готово мы можем сделать как, как никогда вовремя сейчас. Это профессиональное подразделение, но оно должно быть полицейским подразделением, потому что у нас есть абсолютно военное подразделение похожего свойства. И я думаю, что коллегам стоит посмотреть на них, на наше подразделение Корда, на наши спецназы все, чтобы они понимали. Э, а мы хотим делать э, полицейскую э, полицейский спецназ. Э, который мы отдельно потім называем даже не спецназ, род контроль активный патруль, так скажем. я маю честь оголосити, що нашим головним партнером на фарті проекту є поліція Швеції. Ще один важливий з нашого з нашої точки зору аспект. Це необхідно додати допомогу і підтримку з тим, щоб поліція забезпечила старість своєї структури професійну підготовку і готові. Що стосується напряму контролю, краудкантро, також хотів би пояснити, чому в нас наші партнери з шведської поліції. Тому що в межах наших робочих зустрічей, роботи робочих груп піднімалося питання щодо деескалації під час масових заходів. Саме цей аспект є головною експертизою головним досвідом, в якому досягли великого успіху наші шведські колеги. Тобто цей підхід базується на в принципі деескалації, оцінки ризиків, проведення переговорів, так званої діалогової поліції тільки після цього пропорційного застосування сили. Саме тому ми були дуже зацікавлені залучити наших скандинавських і шведських колег. Але ми знаємо реалії України і розуміємо, що неможливо повністю запровадити скандинавську систему. Сподіваємося, що разом з вами, спільними зусиллями, ми зможемо розробити українську модель.